Здравствуйте, уважаемые телезрители и радиослушатели. Вновь совместно на телеканале САХА-24 и радио НВК САХА в прямом эфире программа «Полицейская волна. Якутск 107,1». Здравствуйте. Режиссеры Мария Новгородова и Юрий Босиков. Сегодня мы работаем все в прямом эфире. И поговорим мы сегодня, уважаемые телезрители и радиослушатели, о работе дежурных частей территориальных отделов городской полиции и о регистрации, приеме заявлений, разрешении заявлений от граждан в органы внутренних дел города Якутска, о сообщениях граждан различных, которые поступают в отделы дежурных частей, в органы внутренних дел столичной полиции. Здесь, конечно, возникает немало вопросов от населения. Надеюсь, что некоторые из них сегодня прозвучат и в прямом эфире от наших телезрителей и радиослушателей. По телефонам прямого эфира 32 0066 и 32 11 66. Звоните, пожалуйста, задавайте свои вопросы. У нас сегодня в студии участник передачи, заместитель начальника полиции межмуниципального управления МВД Российской Федерации Якутская, подполковник полиции Сергей Николаевич Савчук. Добрый день. Здравствуйте, уважаемые телезрители, радиослушатели. Вначале, Сергей Николаевич, вкратце давайте характеризуем те основные цели, задачи дежурных частей органов внутренних дел города Якутска. И, конечно, мы попросим вас позже и привести краткую статистику за 8 месяцев текущего года. Сколько зарегистрировано, поступило заявлений, и обращений от граждан в дежурные части в отделы городской полиции. По сравнению, конечно, с прошлым годом. Пожалуйста, вам слово. У нас, получается, дежурная часть – это орган, то есть структура полиции. То есть, она непосредственно осуществляет оперативное руководство в течение дежурных суток. И также оказывает, является, предоставляем государственную услугу по прямому обращению граждан на разрешение и дальнейшее сопровождение дальше этих заявлений. Об этом мы сегодня очень подробно поговорим. Теперь статистика, пожалуйста, вкратце. За 8 месяцев текущего года. Если по сравнению с прошлым годом, у нас в этом году по итогам 8 месяцев от граждан города Якутска поступило заявление сообщений 62 808. И именно на оператора 02 звонков поступило сейчас 47 234 сообщения. Что ж, уважаемые телезрители и радиослушатели, это краткая информация, поэтому мы ждем ваших телефонных звонков. 32 0066, 32 11 66. Мы работаем в прямом эфире. Во-первых, дежурная часть вообще в территориальных органах внутренних дел, это еще их называют пост номер 1 в полиции. Да, конечно, действительно, это, можно сказать, как крылатая фраза, если театр начинается с вешалки, полиция начинается с дежурной части. Да. И о работе дежурных частей судят в целом и о работе всей полиции. Да, всей полиции, органов внутренних дел. Конечно, дежурные части ведь созданы уже давно, и это, в общем-то, история еще той нашей России. Еще 97 лет назад были созданы первые системы дежурных частей в России. Да, это свои корни берут аж с 1872 года, если я не ошибаюсь. Тогда были эти приставы, со временем они назначались, были непосредственные люди, которые даже не имели права закрывать свои квартиры ни днем, ни ночью, чтобы люди приходили туда с обращениями, с жалобами, как говорится. Конечно, в первую очередь мы всегда обращаемся, конечно, в дежурную часть полиции, это пусть даже город будет, пусть это будет какое-то поселение там участковому, понятно, да? Поэтому надо сказать, что в этих дежурных частях работают, я считаю, высококвалифицированные специалисты, сотрудники опытные, и, конечно, работают и молодые. Да, оперативные работники. Да, безусловно, конечно. По большому счету, там действительно у нас сидят и работают профессионалы. Дело в том, что они обязаны просто быть высококвалифицированными, потому что наши граждане города Якутской республики обращаются к нам по всем, абсолютно по любому поводу, и данный сотрудник, он должен своевременно, правильно квалифицировать, правильно отреагировать, направить тот или иной наряд туда. То есть, от него многое зависит. А все, что касается молодых сотрудников, это, конечно, они у нас и стажировку проходят, и работают в роли помощников оперативных дежурных. В последующем уже занимают и должности самих дежурных.
Так, ну что ж, уважаемые телезрители и радиослушатели, обращаюсь вновь к вам. Телефоны 32 2066 32 1166. В эфире, в прямом эфире программа «Полицейская волна» на канале Саха-24 и радио НВК Саха, Якутск 107,1. Звоните, мы ждем ваши вопросы о деятельности дежурных частей территориальных органов полиции города Якутска. Ну, заявления все-таки, Сергей Николаевич, заявления какого характера поступают к вам, и все ли они принимают сотрудниками органов внутренних дел? Абсолютно все. Характер заявлений у нас разнообразный. Обо всем бывает, как относящиеся к деятельности полиции, так как и не относящиеся к деятельности полиции, о преступлениях, прочих происшествиях. То есть абсолютно все регистрируется, все принимается во внимание, все проверяется, по всему принимается решение и, соответственно, уведомляется заявитель. То есть ни одно обращение не отклоняется, нет, не оставляет на потом? Нет. Хорошо, у нас телефонный звонок. Слушаем, Сергей Николаевич, от нашего телезрителя, радиослушателя. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Я бы хотела спросить у сотрудника, а с какого у вас машины не хватает или как? Просто-напросто бывает такое, что вот моя соседка вызывает всегда полицию. Так. Они на частной машине приезжают и и сами не в трезвом состоянии. Почему вот так вот они ездят? Она вот от меня звонит, и приезжают они вообще не на машине или там полиции, а приезжают на какой-то... Ну, понятно, мы вас поняли, вопрос. Да. Да. Это... Пожалуйста, Сергей Николаевич, ваш комментарий. Конечно, тут с таким громким заявлением, что сотрудники приезжают в нетрезвом состоянии, конечно, если у человека есть такие непосредственно такие случаи, что увидели, что сотрудник приехал еще на частной машине в нетрезвом состоянии, пожалуйста, обратитесь на телефон доверия, позвоните, сообщите об этом, и мы тут же проверим эту информацию, потому что я 100% даю гарантию, что не может сотрудник полиции на частной машине приехать еще в нетрезвом состоянии, разбираться по какому-то там заявлению. Да, хорошо. Кстати, телефон доверия назовите, пожалуйста. Телефон доверия управления, можете обратиться, 45 44 43. Телефон этот фиксируется, записывается. Вы можете остаться там анонимным заявителем. Эта информация зарегистрируется, обязательно проверится и примется решение. Так, уважаемые телезрители и радиослушатели, те, кто обращался в отделы дежурной части нашей городской полиции, пожалуйста, звоните, получили вы все там квалифицированные ответы. Это все-таки ведь вы предоставляете государственные услуги населению, да? На любое там обращение, да? Естественно. Какую-то информацию там и так далее, заявление. Поэтому мы ждем ваших телефонных звонков на оценку деятельности работы дежурных частей полиции города Якутска. Итак, хотелось бы, какая дальнейшая все-таки судьба этих заявлений, обращений граждан? Каков срок рассмотрения их, скажем так? То есть, в зависимости от заявления. В зависимости от заявления о причине произошедшего. То есть, гражданин нам позвонил, заявил о том или ином происшествии. То есть, руководством потом уже того или иного отдела полиции принимается решение, в порядке чего, в какой срок разрешить данный материал. По этому материалу, согласно Уголовно-процессуальному кодексу, принимается решение для административного законодательства, и заявитель ставится в известность, что принято. То есть, направляется письменное уведомление с формулировкой, в части чего какое принято решение. То есть, любое обращение все-таки держится на контроле полиции. Так, у нас телефонный звонок от радиослушателей, телезрители. Пожалуйста, мы внимание, слушаем вас. Мы вчера обратились на незаконные действия автошколы. Так, что-то плохо слышно. Так, какой автошколы? Очень, непонятна речь все-таки по телефону. Еще раз перезвоните, если можно будет. Пожалуйста, Сергей Николаевич. К нам граждане обращаются вообще по любому поводу. Вопросам, да. Я хотел бы обратить внимание на то, что граждане действительно обращаются как по вопросам, которые относятся к компетенции полиции, так и которые не относятся. Да. Поэтому и по этим материалам тоже мы принимаем решение. Мы ставим тот орган власти, который уполномочен принимать решения по данным вопросам. Мы их перенаправляем к ним и также уведомляем.
то есть заявитель. Ну, конечно, существуют, наверное, какие-то вот соответствующие требования, соответствующие правила, да, приема заявления, да, например, как вот подать это заявление, вот в какой форме и так далее. Вот что можете посоветовать нашим телезрителям и радиослушателям, Сергей Николаевич? Ну, тут вот как именно по предоставлению государственной услуги у нас получается вот именно 736 приказ, он регламентирует непосредственно эти правила, да. Так. Они размещены во всех дежурных частях на стендах. Любой заявитель, прибыв в дежурную часть города Якутска, или он может в интернете ознакомиться, да, есть там определенные правила. То, что человеку не так, что он пришел и не знает, куда обратиться. Он должен обратиться именно непосредственно к дежурному. Его спросят по факту чего. Дадут бланк заявления, бланк объяснения. Так. То есть, предоставить определенное время. То есть, там не более 15 минут человек должен как бы ожидать. То есть, не то, что в очереди, да, а то есть, не более 15 минут он должен находиться. То есть, у него будет стул, как говорится, человека посадят, объяснят, что как, и зарегистрируют. Выдадут при этом ему обязательно талон уведомления, да, с номером регистрации его заявления, по которому он даже через год он может обратиться, через 2 года может обратиться по своему номеру и поднять этот материал. Хорошо. Так, еще у нас один телефонный звук нам показывает, да? Телефонный звонок телезрителя, радиослушателя. Алло. Алло, добрый день. Добрый день. Я вчера обратилась к начальнику, заместителю начальника отдела полиции номер 2 Трофимову Федору Иннокентьевичу. Так. Насчет автошколы номер 1 Пушкина 23/1 за незаконные действия. Так. А в чем заключаются эти незаконные действия? Если можно, конечно. Ну, они там делают это документы, справки. Хатиком и всем. Все понятно. Хорошо. Ну, тот же вопрос, видимо, который был на Да, тут вот наши граждане немножко хотел бы их поставить в известность, то, что по любому их заявлению и обращению эта процессуальная проверка проводится. То есть, законодательство Российской Федерации нас наделяет правом проводить данную проверку по определенным срокам и уже непосредственно истребовать, допустим, с той же автошколы. Допустим, да, у них проведут проверку, истребуют все документы, которые есть у них уполномоченные выдавать какие-то справки, которые человеку не понравились и так далее, и уже принять решение. То есть, если вчера граждане обратились, да, к Трофимову Федору Иннокентьевичу, то это не говорит о том, что сегодня они получат ответ. Они получат через 2 дня. Тут нужна та же автошкола, это не какая-то там не какое-то маленькое заведение. Тут объективно ко всему нужно. То есть, вопрос уже принят должен быть, по идее-то, и они должны ждать ответа. Нет, они будут ждать ответа. Хорошо. 32-2066, 32-1166. Это полицейская волна в эфире в прямом на телеканале Саха-24 и радио национальной вещательной компании Саха. Телефоны 32-2066, 32-1166. Время еще у нас есть, уважаемые телезрители, радиослушатели. Звоните нам, задавайте свои вопросы. Сегодня мы говорим о качестве работы, деятельности дежурных частей территориальных органов городской полиции. Хотелось бы, конечно, по каким все-таки заявлениям граждан, да, сразу, скажем, сиюминутно, оперативно сотрудники выезжают на место того события или происшествия, того же места, где указано в заявлении, в обращении граждан. Пожалуйста. В части оперативности мы на все сообщения, конечно, реагируем оперативно. В основном, самые основные, скажем, есть категории препреступлений, которые непосредственно... Да, категории. Да, это уличные преступления. Те же, допустим, взять угоны, разбои, грабежи, непосредственно, где лицо может задержаться по горячим следам. То есть, у нас есть определенные функции дежурной части, наша главенствующая дежурная часть, допустим, межмуниципального управления, которое находится на Якутской 2/1. Там у нас вся группа управления нарядами всем городом Якутском, то есть, получается, всеми нарядами задействуем в системе единой дислокации. Если нам необходимо, мы можем перекрыть город, пути отхода, въезда. Как помните, может быть, в прошлом году тоже в новостях показывали то, что был угон автомашины. Там, получается, молодой человек угнал автомашину и пытался выехать из города. И сотрудники первого городского отдела полиции на ДСК, они перекрыли дорогу. В итоге он совершил с ними столкновение. Там наши сотрудники пострадали, машина пришла в негодность. Но, тем не менее, благодаря этим своевременным действиям дежурной части, то есть, вовремя город перекрыли, он не уехал и дальше уже никаких противоправных действий не совершил. Он дальше мог уехать, еще кого-нибудь задавить. Были более тяжкие последствия. Хорошо. У нас телефонный звонок очередной. Слушаем вас. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Было избиение. Мы обращались в первый ОП по участок нас
такой избиение. Заявление вроде бы взяли на 2 фамилии, на мою и на моего вот бывшего мужа. Так. Первый у меня Росгострах, страховка. Я должна была бы как бы принести справку, то, что это было, следствие идет. А они мне ничего не дали, и сейчас теперь отнекиваются. Я потом ходила вот в первый ОП, где ДСК. Они там ничего не дали, там только вот Баишев записан, а так меня нету, Константинова. Почему вот так вот? А когда вы обращались? Это избиение было в июне 20-го. 20 июня, да? Да. Ну, вы... Прошел. Да, я бы посоветовал вам сейчас, чтобы как правильно поступить, обратитесь еще раз в дежурную часть. Я из больницы вышла, у меня ЧМТ, я уже вышла, они сказали в течение 10 дней, если я лежала в больнице 14 дней. Как я могла выйти из больницы и приехать, я вообще это не понимаю. У меня еще лор. После лора еще в первую поликлинику. Ну, спасибо, понятна ситуация. Ясно. Все-таки волокита, да, она все-таки у нас это, существует. Что Нет, тут нужно такой момент, как бы учитывать, да, тут не то, что волокита, вот человек получил телесные повреждения, да, тут нужно установить степень тяжести совершенного деяния, допустим, да, какой вред. То есть идет какой-то процесс следствия, рассмотрения чего-то. Человек, женщина позвонила, она сказала, что она находилась в больнице. Скорее всего, значит, до сих пор степень причинения тяжести ее здоровью не установлена. Тут тоже должны быть подтверждающие медицинские документы, какой вред и нанесен, средней тяжести, тяжкий вред, чтобы уже было принято соответствующее решение там, о возбуждении, то есть уголовного дела по той или иной статье, как говорится, под какую она подпадает. Потому что тут тоже квалификация преступления уже очень серьезная. Ну, то есть, все-таки заявитель не должен все-таки вот как-то оказаться потом, знаете, вот... Нет, если человек обращался, лежит в больнице, проходит лечение, значит, соответственно, эта регистрация у нас есть. Если человек хочет найти именно человека, который занимается, пускай он обратится, не стесняется, в дежурную часть, скажет, когда это событие было, это все поднимется, человеку скажут исполнитель по его обращению, заявлению, и уже с исполнителем непосредственно они уже то есть посмотрит материал, что на какой стадии он разрешения. И, конечно, у наших граждан никто не отнимает права, допустим, пожаловаться в вышестоящую инстанцию, если там какая-то волокита. Уважаемые телезрители, радиослушатели, время у нас еще есть. До конца нашего прямого эфира звоните 32 2066 32 11 66. Это полицейская волна на телеканале Саха-24 и радио национальной вещательной компании Саха. Сегодня у нас в студии в прямом эфире замначальника полиции межмуниципального управления МВД Российской Федерации Якутской, подполковник полиции Сергей Николаевич Савчук. Сегодня мы говорим о работе, деятельности дежурных частей территориального органа городской полиции. Ну, в общем-то, тут надо сказать, наверное, что еще, вот, скажем, человек оказался очевидцем преступления, так? Или он, например, что-то знает, да, о готовящемся преступлении. Вот, некоторые иногда спрашивают все-таки, вот как ему быть? Все-таки сразу звонить в полицию или все-таки вот потом анонимно можно все-таки это дело сообщить или как? Вот что можете посоветовать в этом случае нашим телезрителям, радиослушателям? Такие факты есть? Да, конечно, безусловно, есть. Я бы, конечно, как чувство гражданского долга, да, я бы, конечно, посоветовал нашим гражданам действительно сообщать в полицию, запоминать какие-то, если вы уже очевидец, запоминать какие-то события, фиксировать те же госномера автомашин или еще что-то. Потому что, безусловно, полиция нуждается в помощи наших граждан. То есть, одно структурное подразделение, да ладно, там возлагается на нас обязанности, да, по раскрытию преступлений. Но если у нас будет обратная связь с нашими гражданами, как бы такая в доступном виде, будет доверие, да, то, конечно, мы, безусловно, будем работать намного быстрее, поэтому я бы, конечно, советовал гражданам не стесняться, звонить оператору 02, нам в полицию по телефону доверия звоните, сообщайте, оставайтесь, можете оставаться анонимными, но, тем не менее, ваша информация, она может ускорить, как бы разобраться в данном деле. Да, раскрытие какого-то преступления, да? Конечно, так, у нас телефонный звонок, режиссер еще раз показывает мне, телезрителя, радиослушателя, пожалуйста, говорите, вы в эфире. Алло. Добрый день. Добрый день. Мне бы хотелось для улучшения законодательства и помощью МВД, да? Так. И их незаконные действия освещали бы путем телевидения. Так. И тогда бы народ обогатился бы внутренним эгом духа себя.
чтобы поверили в себя. Мгм. И надо осветить их действия в телевидении. А почему это не делается? Ну, кстати говоря, вот сегодняшняя полицейская волна – это один из тех моментов, когда мы, в общем-то, ведем вот освещение, да, рассказываем о деятельности, в данном случае, нашей городской полиции. Вот, наших дежурных частей. Это тоже один из этих вот моментов. И средства массовой информации так. Это все-таки, я думаю, что освещается довольно-таки... Тут дело в том, что еще вот нашим гражданам хотелось бы как бы напомнить и посоветовать. Дело в том, что вот по оказанию государственной услуги, да, у нас проводится мониторинг предоставления государственной услуги. Вот, по качеству удовлетворенности наших граждан. Вот дело в том, что вот не все у нас горожане, которые приходят написать заявление, у них хватает времени заполнить анкету. Во всех дежурных частях есть анкета, чтобы мы могли улучшить, оценить, как говорится, степень удовлетворенности наших горожан. Заполняйте, пожалуйста, эти анкеты. Дежурный не имеет права вам отказать, дать их. Тем более, что они также расположены на стендах. Есть определенные ящики почтовые, в которые вы можете положить, опустить ваше обращение, заполненную анкету, еще что-то добавить. Вам никто не запрещает. И еженедельно этот ящик вскрывается, оценивается, и уже ставится процент удовлетворенности наших граждан. Так, у нас еще один телефонный звонок. Слушаем телезрителя, радиослушателя. Дозвонились до нас. Алло. Здравствуйте. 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 Скажите, пожалуйста, вот я хочу приглашенному, извините, не знаю имя и отчество. Сергей Николаевич. Сергей Николаевич, вот мне такой вопрос. Почему участковые не ездят по своим этим пунктам, по поселкам, по селам? Так. Ну, не обязательно же их вызывать. И почему не приезжают, не проверяют, кто живет, кто приехал, откуда приехал? Мы вообще не знаем, ходят люди, а что за люди, откуда они, чем они занимаются? Всего спасибо. Понятно, ситуация тоже, в общем-то, у нас довольно часто встречающаяся. Ну, конечно, в отношении участковых полномоченных. Да. Ну, про службу участковых полномоченных я могу сказать, что там тоже высококвалифицированные ребята работают, да, эта служба увеличивается, штатно увеличивается, им добавляется, и личный состав обучается. Ну, я не скажу, что, конечно, они не ходят. Также на портале МВД и в электронном виде, и на сайте МВД Республики Саха-Якутия вы можете посмотреть все адреса, то есть где у нас осуществляет прием участковые, да, по каким округам, где они сидят, когда работают. Я знаю, что у каждого участкового есть своя визитная карточка, да, которую он оставляет как бы гражданам территории, которую он обслуживает. То, что люди не знают наших участковых, это уже, мне кажется, уже вчерашний день. На самом деле, обратитесь, пожалуйста, вам никто не запрещает, я говорю, в полицию, чтобы узнать своего участкового, вам дадут номер телефона, он обязательно вас посетит. Хорошо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, все-таки вот наша программа «Полицейская волна» на телеканале Саха-24 и радио НВК Саха. Я думаю, что мы в будущем будем рассказывать о деятельности уполномоченных участковых вот в нашей программе до конца этого года. Поэтому будьте с нами, слушайте, смотрите нас вот по четвергам, по пятницам недели. Так, ну что ж, время у нас подходит к концу. Сергей Николаевич, ваши пожелания радиослушателям. И, конечно, хорошо было назвать, еще раз повторить номер телефона доверия и телефоны оперативные территориальных органов полиции городской. Так, у нас, я быстренько скажу, у нас все-таки 3 городских отдела полиции и пункты полиции есть, да, у нас отдел полиции номер 1, телефон доверия 43 12 11, второй городской отдел полиции 45 44 44, третий отдел полиции 44 30 03 и межмуниципальное управление у нас телефон 45 44 43, пожалуйста, звоните. Гражданам я бы нашего города Якутска хотел в нашей республике пожелать, чтобы действительно как можно меньше попадали в те ситуации негативные, в которых не могли бы принять решение без нашего присутствия. И действительно, если вы являетесь участником какого-то либо события, происшествия или совершая подготавливаемое преступление, поднимите телефон, как говорится, наберите 02, сообщите, а потом уже фиксируйте, снимайте на видеокамеру и выкладывайте в интернет. Нам это очень поможет на самом деле. Да, и еще раз напомню, уважаемые телезрители, радиослушатели, телефон доверия 45 44 43. Это межмуниципальное управление МВД Российской Федерации Якутская. Итак, спасибо вам за участие, Сергей Николаевич, в нашей программе. Это была «Полицейская волна», Якутск 107.1 на телеканале Саха-24 и радио НВК Саха. Делал передачу редактор Юрий Сергеев. До свидания, до встречи в эфире на следующей неделе. Всего доброго.